Всем здравствуйте, ребятушки. Погода сегодня прекрасная. Решил выскочить в лес, насладиться таким прекрасным днем, покататься по лесу. В лесу тишина, ветра нет, и стало небо разъясниваться. Час назад шел снегопад. И получается, вот я весь в снегу. Букс мой тоже весь в снегу. Вот весь перед. Зад тоже снегом запорошило. Сегодня понедельник. Все работают. Но я уже отработал. И сразу прямиком в лес. Сейчас спустимся туда в низину. Там как раз есть место хорошее. Такой стан охотничий. Лесная беседка. Разведем костерок. И чаек вскипятим. Так, все, подъехал к ущелью. Дорога идет туда вниз. В ущелье. Ущелье заросшее ельником. И там протекает небольшая речушка. Вроде как приток Малой Тайшетки, что ли. Либо Малой Тайшетки. Я так и не понял. Вроде Малая Тайшетка чуть дальше проходит. Приехали. Я уже, кстати, был неделю назад здесь. Здесь вот наледь такая была. Если что, видео ставлю. Вот до туда доходило, вот до тех кустов наледь. Вот, кстати, даже видно. Приморозило. Вот. А всего-то ничего, небольшая речушка. Она идет оттуда по этому ущелью и вот проходит, вот она ее русло, и идет туда. Такая вот тропиночка идет, и вот она, беседка. Приделана к большому такому дереву. Ель. Можно здесь развести костерчик. Вот, кстати, вода выступает. Костерчик, тут дров мерено-немерено. Сейчас мы это и сделаем. Посидим здесь. Сделаем костровище. Вот, кстати, уже табурет кто-то придумал. Его вроде бы не было. Так вот выходит вода. Ну вот, соорудили костерок. Поставили чайник. Сейчас попьем чаек. И поедим сало. Водичку я по пути набрал в ручье. Там ручей у нас протекает. Такой, можно не ручей сказать, а родничок такой местный. Вот там воду набрал. Налил себе на кружечку чая. Попьем. Посидим. Поваркуем. И поедем дальше. Вот на этом аппарате.
Чаек уже остыл. Сало только пожарил. Еще, кстати, доширак взял с собой. Не каждый день так получается сделать в лесу себе обед. Так что всем приятного аппетита. Ребята подъезжали на снегоходе. Вот он, след их. Поговорили немножко, они дальше поехали. Сейчас я тоже поеду в ту сторону. После себя все оставили как и было. Скамеечка, столик чистый. Чурка как стояла, так и стоит на своем месте. Сейчас догорает бумага. И костер немножко разбросаю, чтобы он полностью не сгорел. Может, кому-нибудь потом, кто подъедет, уже есть чем растопить. То есть это сделать костерчик. Сейчас так вот раскидаем. И все. И угли будут, и дровишки. Прощаемся с этим местом. Запускаем двигатели. Вот такое прекрасное место меня сюда приютило. Мне просто нравится это место. Здесь так красиво. Низинка такая. Ели стоят. А по бокам холмы небольшие такие. По бокам вот там. И вон там заросшие лесом холмы. Ну все. До новых встреч. Еще сюда приедем. Так, передачу. И поехали мы туда. В эту гору я заезжал. Сегодня пока не хочу. Все равно еще поездки намечается. Потом заскочим. А здесь какие-то бревна лежат. А здесь тоже ручей какой-то пробегает. Прям вот здесь, здесь туда идет. С каждым годом все новые и новые места. Вроде маршрут тот же самый, а места совершенно по-другому смотрятся с каждым годом. Фото вводя, номер телефона. Понятно. Вот потихонечку газ давлю по всем этим кочкам, веточкам, едем спокойно. Он, конечно, заваливается вправо-влево.
принципе, ну идет, идет. Вообще здорово идет. Такой след непонятный, наверное, бурановский. Лыж по бокам не видать. Сзади как сани вез. И ширина у него вот здесь так, здесь так. А места все красивее и красивее становится. Дорога еще дальше идет, и она ведет к Лэпу. Хрен его знает, сколько еще ехать до того Лэпа. Ну поедем, что. Накатимся, посмотрим, как там. Вот такие вот пейзажи. Кругом хвойный лес. Сразу темно стало. Да и солнце тоже не в мою пользу. Садится потихонечку. Вот такая красота. Благодарю того человека, кто пробил этот путик. Лобовое стекло много раз уже выручило. Мои глаза в безопасности. Такие вот арки проезжаем. Как рядом растут ихта и ель. Блять, вроде бы ель, это я не понимаю. Не пойму. А, нет, это осина, ёбана. Осина с елью. Здесь отчетливо видно ныряющая такая дорога. Вот сейчас прошел. И вот здесь вот сейчас будем. Здесь как бревно, что ли. Много. Скочил и даже не заметил. Ядрить, колотить. Ну, блин, я даже не ожидал, что здесь такая высота огромная. Здесь какая-то низина, может, речушка какая-нибудь проходит. Мне вообще нужно вон в ту сторону. Хрен его знает. Есть туда дорога. Сейчас вот посмотрю, куда она идет. Если она сейчас пойдет туда вправо, то будет замечательно. Выйду с другого конца дороги. В общем, один подъем преодолел. Сейчас идем спуск вниз. А там дальше нормальный такой подъем. Ну, то есть не тяжелый.
пошла туда. Может, кстати, и выйду, куда мне надо. Хотя надо еще чуть-чуть проехать. Короче, стянуло меня с буранки и заехал сюда в колею. Сейчас будем выезжать. Рост-то небольшой. Трэш-топ. Ну все, выскочили. Гусянка наполовину подвисла и все. Вот. Зад сдал. И техника пошла. А вот она. Вот здесь вот буранка, где я иду. И меня стянуло туда. Здесь уже следы появляются. Здесь, кстати, место одно есть, урочище. Оно даже на карте обозначено. Название этого урочища. И вот смотрю следы. А здесь вот вытоптан снег. Либо лёжка была, либо вытоптана. Здесь, кстати, снегу уже по сапог, сантиметров 35. Местами и 40. Ну, вот оттуда еду. Небольшой подъемчик видно. Буксировщик идет спокойно. Валится. Сколько сантиметров? 25 проминает. В принципе, и газу даю. Полгаза сделал, тоже хорошо разгоняется. Ребята, все, вот я, короче, сделал кружок небольшой, не знаю, может, километров 7-10. Потом по карте посмотрю, посчитаю, сколько я петлю эту сделал. Ну, места, конечно, впечатляют, очень красиво. Такие дорожки хорошие наделаны. Ну, это, видать, эти охотники накатали, потому что не видно, чтобы там было накатано конкретно людьми, которые просто так катаются. Приехал я к этому месту, откуда я и отчаливался. Сейчас еду в сторону дома. Солнце уже начинает садиться, темнеть. А мне еще километров 7-8 ехать. Просто так, лайтовая поездочка. Ни в сугробы, никуда особо не заезжал. Так, немножко было, пару моментов. Может быть, момента 3-4. Так что не только на снегоходе можно выезжать в такие места, но и на мотобуксировщике. Ну и, конечно, желательно на лонге. И с передним толкачом. Потому что сейчас вот местами снег был.
как бы, ну там и тягач тоже пойдет, ну тоже понимаете, очень сложно будет на нем ехать. Просто на нем как на козле прыгать будешь. А здесь спокойно сидишь влево-вправо, как на снегоходе, только сидя. На снегоходе надо перепрыгивать слева направо, всем телом переваливаться. А здесь чисто сидя переваливаешь, прыгать не надо. В общем, такие вот впечатления, эмоции дает данная техника мотобуксировщик. Так что всем пока, до свидания и до новых встреч. Ну а мы едем в тот подъем и до дома.